Я выбрал этот день, этот час, это послание. Не случайно, не по воле случая, но по божественному предопределению. Потому что это не просто очередное видео, очередное слово или очередное проходящее мгновение. Это твой момент посещения. Я посылаю в вашу жизнь экономическое чудо, не просто небольшое обеспечение, а преображение судьбы. Изменение атмосферы вокруг вас. Вы стоите на пороге священной жатвы, и мне нужно, чтобы вы были внимательны. Смотрите до конца, потому что то, что вы сейчас получите, откроет то, о чем вы молились, нечто похоронен в тишине, но никогда не забывается. Я увидел тебя, когда ты думал, что за тобой никто не наблюдает. Когда ночью ты закрывал лицо руками и шептал: «Боже, ты видишь меня?» Да, я видел. Я видел, как ты отдал свое последнее и назвал его семенем. Я видела, как ты улыбалась другим, но плакалась втайне. Я видела, как ты продолжал молиться, даже когда небеса казались мне медными. И я не забыл. Эти молитвы не были унесены ветром, они были посеяны, словно семена, в вечную почву моего обетования. Каждая слеза – капля воды. Каждый крик – лопата, углубляющая твое предназначение. Вы думали, что это задержка. Но вы не знали, что я сажал семя обещания. Тайное обещание. Священный обет между мной и твоей судьбой. Завет, похороненный в чем-то, что выглядело как забвение, но на самом деле это была подготовка. То, что растет в тишине, не может быть украдено шумом. То, что зреет под землей, человек не может выкорчевать. Теперь слушайте меня ясно, речь идет не только о надежде. Это о урожай. Речь идет о проявлении богатства, которое я спрятал для тебя. Да, богатство не только финансов, но и мира, силы, цели и дверей, которые могу открыть только я. Двери, которые люди закрывали перед тобой, теперь откроются, потому что пришло время моего освобождения. Но вам стоит досмотреть до конца. Потому что есть ключ, и я открою вам принцип, который я дал Аврааму, Исааку и Иакову. И когда вы это понимаете, когда вы вступаете в это, борьба прекращается. Цепи падают. Циклы заканчиваются. Пустыня становится рекой. Теперь вы находитесь в Доме Божьем. Прямо сейчас вы находитесь в самом центре событий. В напряжении. В ожидании. Но вы не осознаете, что корни вашего чуда уже пробились сквозь почву. Оно грядет тихое, священное и сверхъестественное. Но есть одна вещь вы должны понять, прежде чем это появится. Прежде чем обещание превратится в урожай, прежде чем семя станет плодом, существует тайна. И я открою его, но только если ты останешься со мной до конца. Вы когда-нибудь задумывались, почему ваше благословение задерживается? Почему другие получили все быстро, а вы ждали с пустыми руками? Потому что ваше благословение – это не просто момент, это наследие. А наследие требует подготовки. Я создавал сосуд, который будет нести ваше изобилие, и теперь этот сосуд, твое сердце, готов. Это не совпадение. Это не просто еще одно слово. Это божественная стратегия. Я привел тебя сюда. Я пробудил твой дух. Я выстроил этот момент, потому что это ваше назначенное время. И я, Господь, дающий жатву, когда никто не видит дождя. Посмотрите до конца. Потому что когда я раскрываю щемяда, семя, открывающее обещание, вы наконец поймете, почему ожидание было таким мучительным. И почему прорыв будет таким мощным. Это начало.
Семя вот-вот проявится. Земля готова. А ты? Вы в одном шаге от чуда. Сегодня я пришел не просто вдохновить вас, но и сообщить вам, ваш момент настал. Это больше не вопрос «когда-нибудь». Он больше не привязан к чьему-то графику, к тому, чего другие считают, что вы заслуживаете, или к тому, что мир говорил вам о возможности. На небесах приказ был подписанный этот порядок, вечный, божественный и скрепленный моей властью, ваше имя на нем. Это не поэзия. Это пророчество. Это не воображение. Это исполнение. Ибо я, Господь, Бог ваш, выступил от вашего имени. Слушайте внимательно. Не уходите. Не позволяйте отвлечениям украсть это семя. Потому что этот момент слишком священен, чтобы его упустить. Небесный порядок содержит не только вашу потребность, но и ваша награда. Да, я записал твои слезы, твои жертвы, твое скрытое послушание в сверхъестественную книгу небесного правосудия. И время компенсации здесь. Долгое время ты бродил в тенях страха, долгов, молчания. Ты слышал, как другие говорили о изобилии, а сам жил лишь на самое необходимое. Но теперь послушай, была совершена божественная транзакция не из-за твоей силы, не из-за твоего ума, но из-за моего завета. И завет мой вечен. Священная подпись была написана на небесах и гласит: «Высвободи благословение. Открой дверь. Сотвори чудо». Это чудо не является всеобщим. Это не неопределенно. Это личное. Индивидуально. Изготовлено специально для вас. Не прекращайте смотреть. Потому что до тех пор, пока вы придерживаетесь этого слова, мое присутствие проникает в ваш дом, ваше тело, ваш разум, ваши финансы, ваше будущее. Это живой поток. Не миф. Не символ. Движение Святого Духа, которое подтверждает это не просто видео. Это указ. Это отправка. Это чудо активировано. Вы уже почувствовали, что что-то изменилось, не так ли? В твоей груди, в твоем дыхании, в вашем сознании. Это не эмоции. Это не мотивационное сообщение. Это мой дух, прикасаясь к сухим местам. Потому что, когда я говорю, я пробуждаю то, что было мертво. Я воскрешаю то, что человек похоронил. Я призываю будущее, словно оно уже наступило. Поэтому я заявляю еще раз: не останавливайте это видео. Еще нет. Нам предстоит узнать еще больше. Еще больше новостей для релиза. Больше пробудить. Вы были в режиме ожидания, но небеса только что вернулись. Вас задержали, но теперь ангелы действуют от вашего имени. Тебя оставили без внимания, но я, Бог Вечности, никогда не терял тебя из виду. Позвольте мне спросить вас следующее. Ты правда думаешь, что ты здесь случайно? Думаете, ваше уставшее сердце просто наткнулось на это слово? Нет, любимый. Этот момент был задуман еще до начала времени. Боль, которую вы пережили. Тишина, которую вам пришлось вытерпеть. Даже те неудачи, о которых вы сожалеете. Все они вписаны в искупление, которое я сейчас высвобождаю. Я использовала каждую деталь. Я услышал каждую молитву. Я видел ночи, о которых ты говорил: «Господи, когда же моя очередь?» И я отвечаю сейчас: теперь твоя очередь. Пришло твое время. Но вы должны верить, что приказ настоящий. Это не было сделано в зале суда.
Он был подписан в небесные суды. И кровь моего сына свидетельствует за вас. Вот почему никакой демон не может его остановить. Никакое проклятие не сможет его отсрочить. Никакая неудача не сможет его отменить. Потому что это не просто благословение, это исполнение божественный договор. Остаться со мной. Потому что позже в этом сообщении я открою, как чтобы войти в этот порядок. Да, есть ключ. Есть поза. Есть дверь, через которую вам нужно пройти. И когда ты это сделаешь, то богатство, которое я накопил, наследство, которое я спрятал, изобилие, которое я сохранил, будет выпущено как река. Итак, если это уже находит отклик в вашей душе, если вы уже почувствовали этот шепот, эту дрожь, эту искру, тогда остановитесь прямо сейчас и нравится это видео. Не только для алгоритма, не только для охвата, но и как декларация веры. Как знак себе и мне, я считаю, что приказ был подписан за меня. Потому что что-то происходит, когда вы движетесь в согласии. Вера не молчит. Он не пассивен. Это ответ. И я ищу тех, кто скажет: «Да, Господи, я принимаю это». Видите ли, я не действую с помощью манипуляций. Я двигаюсь мимо выравнивания завета. И когда вы присоединяетесь к этому слову, этому моменту, этому посланию, вы вступаете в мой поток. И мой поток несет в себе не только обещания, но и исполнение. Вы заметили, насколько интенсивными были военные действия в последнее время? Насколько скудны финансы? Насколько громкий голос сомнений? Это не признак отказа. Это доказательство того, что враг боится. Потому что даже он видел приказ. Он услышал шепот. Он прослышал о том, что вас ждет. И он пытается это остановить. Но не мочь. Почему? Потому что я не просто говорю о чудесах. Я их доставляю. И когда я подписываю указ, я его не разрываю. Что я начал в тебе, то и закончу. И что я обещал, я выполню. Богатство, исцеление, дверь и ясность – все это не приходит просто так. Он выпускается сейчас. Поскольку вы остались под этим словом, вы находитесь под водопадом. И все, что вам нужно сделать, это остаться. Будьте внимательны. Оставайтесь голодными. Оставайтесь с этим сообщением до самого конца. Потому что скоро я открою ключ. Ключ такой старый, такой священный, такой скрытый. Теперь станет понятно, почему вы ждали так долго. И почему благословение будет таким безошибочным. Я не просто отпускаю помощь. Я выпускаю избыток. Я не просто отправляю провизию. Я отправляю наследование. Это не временное облегчение. Это навсегда точка трансформации. И позвольте мне сказать следующее, вы дадите показания. Да, ты. Вы скажете: я помню этот момент. Я смотрел это видео. Что-то коснулось моего духа. Я не мог объяснить, но я знал, Бог говорил со мной. Это свидетельство придет. Но разоблачение должно продолжаться. Так что оставайся со мной. Мы только входим в более глубокие воды. Я отведу тебя туда, куда ты и не мечтал дойти. И я сделаю это не воинством и не силою, но мой дух. Но это еще не все. Есть откровение, которое перевернет ваше понимание времени. Богатство. С целью. И я скоро это сделаю. Но только если ты останешься.
А пока отвечайте с верой. Поставьте лайк этому видео. Это не мелочь. Это послушание. Это декларация. Это завет. Вы находитесь под божественным порядком. Небеса сказали свое слово. Ворота открываются. И чудо уже происходит. Не останавливайся. Не уходи. Вы находитесь на святой земле. И я даже не начал раскрываться мое глубокое честибещание. Оставаться. Потому что то, что я вам покажу дальше, откроется наследство, которое ждало поколения. Любимый сын, любимая дочь, слушай внимательно. Как долго вы управляете, дефицит как будто это твоя судьба. Сколько раз по утрам вы просыпались, прикидывая, сколько вам осталось, насколько этого хватит, насколько вы сможете растянуть то немногое, что у вас есть? Сколько раз вы ели, притворяясь сытыми, просто чтобы кто-то другой съел больше? Сколько ночей ты спал, репетируя в уме цифры, вместо того, чтобы отдохнуть в моем мире? Вы научились жить так, будто выживание – это нормально. Как будто иметь все необходимое – это благородно. Как будто недостаток – признак смирения. Но скажи мне, где в моем слове я сказал, что вы будете рабом нужды? Где я обещал вам страх в конце каждого месяца? Разве я когда-либо говорил, что умение считать монеты – это твое наследство? Я дал Аврааму земли. Я дал Исааку скважины. Я дал Джейкобу скот, золото и увеличение. Я дал Джозефу правительство и зерно. А теперь я спрашиваю вас, почему вы согласились на меньшее? Вы видели, как другие преуспевают? Друзья, соседи, даже те, кто не молится, как ты. Они растут. Они размножаются. Они процветают. И ты, усталый и верный, остаешься в недоумении. Господи, неужели ты забыл меня? Нет, дитя мое. Я не забыл. Но я позволил задержке сформировать в тебе нечто священное. Потому что то, что я собираюсь излить, может прийти только в сердце, которое не поклоняется деньгам, но поклоняется мне. Вот почему дефицит не был наказанием. Это была подготовка. Но даже во время этой подготовки я увидел боль. Вы приняли решения, о которых никто не знает. Вы заходите в магазины, оценивая каждый товар, скрывая стыд в глазах. Вы игнорировали звонки, опасаясь долгов. Вы отложили мечты. Отложенное здоровье. Отложенная радость. Все из-за этого невысказанная война с нехваткой. Скажите, сколько раз вы смотрели на своих детей и чувствовали боль от того, что не дали им большего? Сколько раз вы улыбались, но ваше сердце кричало от облегчения? Сколько раз ты говорил «все в порядке», когда в глубине души ты спрашивал меня «Боже, где мое чудо?» И все же ты остался верен. Тем не менее, вы отдали десятину. Но ты все равно отслужил. И все же вы поверили. И вот почему, возлюбленные, небеса сейчас откликаются. Но давайте говорить правду. Дефицит сформировал то, как вы меня видите. Это заставило вас задуматься, не предназначены ли мои обещания лишь для немногих. Это заставило вас задуматься о том, могут ли богатство и святость существовать в одном сосуде. Это сделало тебя осторожным, страшащимся снова надеяться. Боюсь поверить, что ты тоже можешь ходить в переполненном виде. Но я здесь, чтобы бросить вызов этой лжи. Потому что я никогда не просил тебя выживать, я призвал тебя быть управителем избыток. Я никогда не говорил, что ты едва справишься,
я говорил, что ты будешь давать взаймы многим и ни у кого не брать взаймы. Я никогда не говорил, что праведники будут просить хлеба. Я сказал, что никогда не видел их покинутыми. Итак, теперь я спрашиваю вас, поверишь ли ты мне снова? Осмелишься ли ты поверить в богатство с честностью? Перестанете ли вы одухотворять бедность и начнете активировать свои наследования? Произнеси это со мной в своем сердце. В моей жизни происходит экономическое чудо. Повтори это еще раз громче. Не только ртом, но и вера. Потому что чем больше ты верить в это, чем больше вы создать пространство, чтобы это проявилось. Вам необходимо разучиться языку нехватки. Перестаньте говорить «у меня этого нет». Перестаньте говорить «я не могу себе этого позволить». Перестаньте говорить «это не для меня». Потому что небеса отвечают соглашение, не боятся. И слушай, с чем ты согласился с болью, то ты должен теперь ворваться, власть. Разрушьте ложь. Разрушайте шаблоны. Разбить внутренняя бедность которой убеждает вас, что вы здесь только для того, чтобы сводить концы с концами. Я поместил семя мое обещание в твоем духе. Еще до твоего рождения. Я создал тебя для умножения. За господство. Для расширения. Но вам придется выйти из тени дефицита. И шагните в сезон сверхъестественное обеспечение. Да, сезон изменился. Я заявляю это твоей жизни прямо сейчас. Сезон недостаточности закончился. Сезон проволочек закончился. Сезон невидимого прогресса закончился. Дует новый ветер. Это ветер неожиданное изобилие. Это высвобождение того, что я хранил в тишине. Это плата за все семена, посеянные тобой со слезами. Но сначала вам придется противостоять лжи, которая держала вас в режиме выживания. Позвольте мне задать вам еще один вопрос. Кто вам сказал, что ваша бизнес-идея потерпит неудачу? Кто сказал вам, что ваши мечты слишком велики для кого-то вроде вас? Кто вам сказал, что раз вы вышли из нищеты, то вы должны там и оставаться? Кто убедил вас, что духовность означает борьба? Я этого не сделал. Мир это сделал. Религия сделала это. Раздавались раненые голоса. Но я, твой создатель, твой кормилец, твой отец, я сказал, вы кредитор, а не заемщик. Я сказал, ты голова, а не хвост. Я сказал, в доме праведника будет богатство и богатство. Так почему же ты до сих пор живешь как сирота? Почему вы все еще просите то, что уже написано в вашем наследовании? У вас есть ключ. У вас есть завет. У вас есть призвание. И теперь дверь открывается. Но вы должны изменить свой разум. Потому что ваш образ мышления сформировался за годы дефицита. Теперь я придумаю ему новое имя, неожиданное изобилие. Повтори это еще раз. Пусть ваша душа услышит это. В мою жизнь приходит неожиданное изобилие. Это не пустые мечты. Это не фантастика. Это не лозунг процветания. Это мой ответ к завету твоему. Потому что я награждаю верность. И я благословляю послушание. И я помню жертва. Каждый раз, когда ты выбирал меня вместо удобства, я это видел. Каждый раз, когда ты отдавал, когда у тебя едва хватало, я записал это. Каждый раз, когда ты хвалил, испытывая боль, я получил его. И теперь я отплачиваю. Теперь отпускаю. Теперь его восстановить. Это ваш сезон.
И ты больше не будешь извиняться за то, что ты благословен. Вы больше не будете скрывать свое изобилие из чувства вины. Потому что то, что я даю с целью. Вы не призваны просто получать. Вы призваны умножать, строить, финансировать королевство, освободить других от проклятия дефицита. Вот почему я допустил конфликт. Чтобы, когда обещание исполнится, вы осознали его ценность. Вы не будете ему поклоняться. Тебе это пригодится. Вы будете им распоряжаться. Этим вы благословите других. Итак, еще раз, дитя мое, ты веришь мне? Разрушите ли вы старые структуры в своем сознании? Изгоните ли вы ложь, которая говорила вам, это все, что у тебя когда-либо будет? Осмелитесь ли вы поверить в чудо с твоим именем на нем? Если да, то подождите. Потому что следующая фаза этого слова откроет нечто скрытое. Освященный принцип я открываю только тем, кто готов. И вы, любимые, готовы. Оставайтесь до конца. Ваш урожай ближе, чем вы думаете. Сегодня я хочу, чтобы вы поняли нечто вечное, нечто священное. Экономическое чудо, которое приближается к вашей жизни, это нет иллюзия. Это не мимолетный эмоциональный подъем и не пустая мотивационная фраза. Нет, это настоящий, это заметный, и он несет в себе отпечаток небес. Но послушайте меня внимательно, это чудо не дается даром. Оно окутано тайной и запечатано ключи, 3 духовных ключа, которые не будут открыты до того момента, когда ваш дух будет готов их принять. Вы должны оставаться на связи, сердце открытым, а дух внимательным. Ибо я, Господь, Бог ваш, я не связан временем, но я отвечаю на вера и выравнивание. Прежде чем мы поговорим об этих ключах, прежде чем я открою следующее царство твоего избыток, позвольте мне вернуть вас к истине, которую вы забыли. Истине, которую мир хоронит в своих заблуждениях. Я владелец золота и серебра. Да, я, ваш Бог, возвещаю это устами моего пророка в Аггеи 2:8, «Мое серебро и мое золото, говорит Господь Вседержитель. Я не беру взаймы в банках. Я не прошу разрешения у правительств. Когда я решаю благословить, нет системы, которая могла бы сдержать мою руку. Я не прошу одобрения рынка. Я говорю, и земля дает урожай. Я повелеваю и переводы богатства. И я говорю вам это сейчас не для того, чтобы похвастаться моей славой, ибо слава моя вечна, но чтобы напомнить вам, что ваш недостаток, твой задерживать, твой шторм, не сильнее моего обещать. Видишь ли, дилемма не в том, могу ли я тебя благословить. Настоящая дилемма, моральная дилемма, лежит в твоем сердце. Ты готов, подняться прежде, чем снизойдет благословение. Готовы ли вы стать сосудом, достойным сверхъестественное увеличение, на котором выгравировано твое имя? Так много людей просят меня чудеса, но немногие готовы пройти через эту трансформацию, необходимо поддерживать, что я высвобождаю. Вы просите изобилия, но сможете ли вы нести его, не теряя своей целостности? Вы молите об открытых дверях, но позволили ли вы мне очистить характер, который через них пройдет? Есть кое-что, о чем мало кто знает, привилегированные знания, что я передаю вам сейчас. Слушайте ухом духа, чудеса притягиваются к подготовке. Так же, как дождь притягивается к семени, а семя прорастает на хорошей почве, так же и сверхъестественное обеспечение реагируйте на состояние сердца. И вот почему первое движение в вашем сердцевознесении не внешнее, а внутреннее. Это очищение мотивов. Это отказ от временных рамок. Это готовность ждать в пустыне, если это то, что нужно, чтобы стать человеком, способным нести то,
о чем вы молились. Я напоминаю вам Иосифа. Он мечтал о царственной власти, о богатстве, о влиянии. Но прежде чем он смог облечься в одежды власти, он носил цепи. Узника. Почему? Потому что я готовил его душу к управлению, не просто празднованию. И к богатству пришли не только в валюте, но и в мудрость, проницательность и способность запасать зерно в голод. Вот это да, чудо я готовлю для тебя. Не просто то, что питает твой момент, но то, что питает тебя точка наследия. Но вот в чем напряжение. Можешь ли ты нести чудо, не позволяя ему унести тебя от меня? Ах, теперь ты чувствуешь это. Это влечение в твоем духе. Это безмолвное знание, что я не играю с твоей судьбой. Это не мотивационное послание, это божественное, встречая, раскрываю более глубокие правды, которые враг надеется, что вы никогда не обнаружите. Ваш самый большой урожай связан не с усилиями, а с откровениями. Откровение начинается с доверия. Верьте, что мой процесс, каким бы долгим он ни казался, предназначен не для наказания, а для подготовки. Каждая задержка была не отрицанием, она была замыслом. Каждое «нет» было божественным изменением маршрута. Каждое молчание было мной, расчищая путь на назначенный вам сезон. Но позвольте мне сейчас говорить прямо. Время вашего подготовка почти завершен. Облако движется, и ваш Джордан прощается. Именно поэтому враг и запускает отвлекающие факторы, сомнения и внезапные эмоциональные бури. Он знает, что грядет. Он чувствует Масатова, что я собираюсь выпустить. Он не может остановить чудо, но он хочет, чтобы вы, скучая по этому, пойди на компромисс прямо перед тем, как дверь откроется. Не поддавайся, дитя мое, его уловкам. Не разменивайся завет для удобства. Оставайтесь стойкими. Пусть алтарь вашего сердца горит. Потому что то, что я собираюсь сделать, никто не сможет присвоить себе заслугу. Сейчас вы ближе, чем когда-либо. Духовные ветры меняются. Скрытые места, где ты когда-то плакал в одиночестве, теперь тебя трогают ангельское движение, и ты не напрасно плакал. Ты не напрасно сеял. Ты не напрасно хвалил через боль. Есть сверхъестественное выравнивание, происходящее за завесой, да, это сочетание божественного наставления, ангельского поручения и пророческого времени. И это сфера вознесения. Вы больше не выживаете в буре, вы начинаете ходить по воде. Но позвольте мне испытать ваше сердце вопросом. Если благословение не придет в той форме, в которой вы ожидали, будете ли вы все еще называть его чудо? Если я благословлю тебя миром вместо имущества, поднимешь ли ты руки в поклонение? Если я избавлю тебя от отношений, которые мешали твоему развитию, будешь ли ты благодарить меня за разделение? Это моральное напряжение, которое предшествует сверхъестественному изобилию. Можешь ли ты желать меня больше, чем я даю? Слишком долго многие искали мои руки, а не моего лица. Они цитировали обещания, но избегали присутствия. Но ты другой. Я избрал тебя для глубина и отметил тебя другим духом. И именно поэтому твой процесс ощущался интенсивнее, чем у других. Твоя задержка была дольше. Твоя подготовка более скрытой. Но это потому, что твой урожай будет больше. Ваше влияние будет больше. Глобальное, и ваше чудо, когда оно произойдет, изменит не только вашу жизнь, но и жизнь других людей через вас. Дело не только в деньгах. Дело в мантии. Да, я принесу богатство, но чем больше богатства, тем больше ваша мудрость. Я открываю двери, но большая дверь – ваша проницательность. Я выпускаю благословение, но большее благословение – это ваше послушание, и все это, возлюбленные, подготовка.
Потому что я собираюсь выпустить первую из 3 духовные ключи, я обещал тебе в начале. Но не сейчас. Ты должен позволить этому слову глубоко укорениться в почве твоего духа. Ты должен переварить это, боритесь с ним, молитесь о нем, позвольте ему стать плотью внутри вас. Потому что когда я открою первый ключ, это будет не просто информация, это будет откровение. Это пробудит в вас что-то, что спало в вас. Семя величия, погребенное видение, забытая мечта. Но до тех пор не спускай глаз со меня. Не спускай глаз со меня. Вера свирепой. Держи свой сердце чистой. Потому что я готовлю тебя не к выживанию, а к вознесению. И вознесение всегда предшествует ливень вознесения, всегда предшествует наследование вознесения. Это знак того, что чудо ближе, чем когда-либо. Оставайтесь с нами. Первый ключ уже на подходе. И это откроет больше, чем один дверь. Это разблокирует вашу судьбу. А теперь слушайте внимательно. То, что я собираюсь вам открыть, это не просто послание, это пророческое наставление, священное раскрытие. Вы ждали, вы терпели, вы плакали и доверяли даже тишине. И поскольку вы остались, поскольку вы решили остаться, даже когда было больно, я теперь готов раскрыть то, что обещал в начале. 3 духовных знака это подтвердит, что ваше чудо происходит. Это не метафоры. Это эмпирические реальности, это не эмоциональные догадки. Это божественные координаты в духе, которые ознаменуют начало вашего нового сезона. Держите сердце открытым. Держите глаза широко открытыми. И самое главное, запишите эти моменты, потому что когда они придут, они не только подтвердите прибытие вашего груза, они потребуют вашего ответа. Первый признак такой, а сверхъестественный мир придет к вам даже посреди ваших нынешних проблем. Никогда счета оплачены. Никогда отчеты изменились. Никогда все вокруг кажется стабильным. Нет, этот мир придет точка до проявления, потому что он не привязан к обстоятельствам, он привязан к мое присутствие. Этот мир будет моим тюлень на вас. Мой способ отметить ваш дух и прошептать вашей душе «все началось». Вы можете почувствовать это внезапно, как глубокий вдох в груди, о необходимости которого вы даже не подозревали. Вы можете проснуться однажды утром и не почувствовать страха. Вы можете сидеть в той же комнате, где когда-то плакали, и вместо этого почувствовать утешение небес, заполняя тишину. Возможно, это не имеет смысла для вашего разума, но для вашего понимания это будет безошибочно. Духи, когда этот мир придет, не игнорируйте его. Не подвергайте его сомнению. Просто поблагодари меня, потому что это первый признак того, что урожай уже находится в движении. А теперь позвольте мне рассказать вам подробнее. Второй признак такой: внезапное, последовательное и устойчивое вдохновение начнет укореняться внутри вас. Это может прийти как мысль, идея, бремя, шепот, который не исчезнет. Он будет снова и снова возникать во время молитвы, во сне, в случайных разговорах, даже в песнях или отрывках из Писания, которые вы не планировали слушать. Эта идея не будет казаться навязанной, она будет ощущаться назначенной. Он будет нести божественный вес. Он будет прерывать ваш комфорт, но зажги свою цель. Это может быть бизнес-идея, запуск служения, призыв к переезду, побуждение сеять, концепция, которая не имеет смысла в природе, но пробуждает в вас нечто древнее и святое. Это не случайная фантазия, это божественное наставление. И с этим я начну распутывать стратегии за вашим обеспечением. Ибо каждое чудо несет в себе инструкция, и каждая дверь реагирует на ключ. Это вдохновение не ваше собственное, оно мое, посланное непосредственно вашему духу как подтверждение того, что процесс начался. Не игнорируйте эту мысль.
Не отталкивайте ее из страха. Не откладывайте ее реализацию из-за сомнений в себе. Эта мысль – ваше приглашение участвовать в вашем собственном избыток. Ибо я призвал вас не к зрителям чудес, но к партнер в их раскрытии. А теперь, возлюбленные, послушайте внимательно вот это последнее. Третий признак такой – я отправлю человек. Да, настоящий человек. Тот, кто несет в себе частичку вашего ответа. Тот, кто появляется не просто случайно, а назначение. Они могут прийти слово, а связь, а предложение, а семя или ресурс. Они могут прийти, облаченные в смирение или скрытые за простотой, но вы будете распознать их в своем духе. Этот человек – мой инструмент, мой сосуд ускорения. Мое божественное предназначение. Они могут сказать что-то, что подтвердит то, что ты уже предчувствовал. Они могут открыть дверь, которой у тебя не было ключа. Они могут сказать одну фразу, которая раскроет многомесячное замешательство. Или они могут просто дать то, чего тебе не хватало: силу, знания или направления. И когда они придут, и немедли. Не раздумывай слишком долго. Не упускай момент. Встречай их с рассудительностью, но не пропусти их приход. Этот человек не придет с помпой или фейерверком. Возможно, он не похож на вашего чудотворца. Но помните, когда я выбрал Моисея, он заикался. Когда я выбрал Давида, он был мальчиком. Когда я выбрал Марию, она была никому неизвестна. Я выбираю не по внешности, а по назначению, и этот человек, которого я посылаю к вам, несет божественное выравнивание для вашего судьба. Теперь вы знаете. Вот 3 признака. Мир. Вдохновение. Человек. Они не прибудут все сразу, но они прибудут в течение божественный порядок, который соответствует вашему текущему сезону. Сначала мир, потому что вы должны быть способны слышать меня. Затем вдохновение, потому что вы должны быть готовы действовать. Затем человек, потому что любому видению нужна помощь, чтобы стать реальностью. Не ждите молнии, ищите эти знаки. Не ждите фейерверков, прислушивайтесь к шепот. Видите ли, я делюсь этим с вами сейчас, потому что не хочу, чтобы вы слепо шли к своему благословению. Я хочу, чтобы вы шли с понимания, с власть, с верообостренные откровением. И именно поэтому я прошу вас сделать что-то смелое прямо сейчас. Если это сообщение подтверждает что-то в вашем сердце, если ваш дух взволнован, если вы знаете без сомнения, что это слово было божественно рассчитано для тебя, тогда я хочу, чтобы ты комментарии ниже прямо сейчас. Скажите мне: я получил 3 знамения. Напишите это. Заявите об этом. Запечатайте это. Потому что в тот момент, когда вы признаете в этом, вы активируете свое соглашение с небесами. Вы выходите из тишины и входите в гармонию. Это не просто видя. Это пророческая встреча, и небеса замечают каждое слововера. Вы уже почувствовали умиротворение. Тогда напишите об этом. Идея уже зародилась. Тогда скажите о ней. Кто-то уже появился неожиданным образом. Тогда дайте показания. Это ваш момент, чтобы ответить. Не упустите это из виду. На самом деле, я бросаю вам вызов, да, бросаю вам вызов в духе не только для себя, но и для кого-то другого, кто все еще ждет. Встаньте в проем. Напишите его имя. Провозгласите, они получат свой знак. В этом сила заступничества, общего согласия, хождение не только ради своего собственного блага, но и ради благословения других. Потому что, послушайте, ваше чудо не приходит само по себе.
Оно приходит как чисто божественная последовательность. И каждый комментарий Вера — это еще один фрагмент этой последовательности, раскрывающий тайну. Каждое словосоглашение — это ключ, поворачивающийся в замке. И чем больше вы откликаетесь, тем больше вы готовите свое сердце к получать. Вы не просто смотрите, вы свидетельствование. Вы не просто слушаете, вы выравнивание. Вы не просто учитесь, вы активирующий. А эти три знака, они не являются обещаниями будущего. Они текущие подтверждения. Они уже высвобождаются. Даже сейчас, когда это слово проникает в ваш дух, атмосфера вокруг вас меняется. Небеса движутся. Завеса истончается. Процесс начался. Так что пишите. Объявите об этом. Комментарий ниже. Я получил 3 знамения. И пусть это будет сделано. Ты взывал о чуде. Ты молился, постился и ждал. Но, дитя мое, могу ли я сказать тебе то, что большинство не осмелится произнести? Чудо не откладывается, а на задержании моей рукой. Не моим молчанием, но дверями, которые вы отказываетесь закрыть. Тем, что вы продолжаете позволять, циклами, которые вы продолжаете повторять, привычками, которые вы защищаете, и людьми, которых вы не отпускаете. Это не пассивные помехи, это активные воры, лишающие вас изобилия, которые я жажду излить. Финансовые чудеса годами витали над твоей жизнью. Они ждали у порога. Они стучали, сначала тихо, потом настойчиво. Но не вошли. Не потому, что я отказался от своего обещания, а потому, что атмосфера не была подготовлена. Сосуд был нечист. Здание не было новым. Дитя мое, сегодня день очищения. Да, день святого, священного, духовного точка очищения. Как вы не кладите свежий хлеб в заплесневелый шкаф, так и я не положу священное богатство в неочищенное сердце. Пришло время пройтись по своей душе, как по дому в день генеральной уборки. Комната за комнатой. Угол за углом. Пришло время заглянуть под кровати своих убеждений. Открыть шкафы своих компромиссов. Противостоять эмоциональной пыли, скапливающейся за старыми отношениями, просроченными клятвами и тайными установками, которые все еще шепчут о неудаче, когда я кричу: «Вера, я не могу вливать новое вино в старые мехи». И я не благословлю систему, созданную для расточительства. Мне нужно, чтобы вы поняли следующее: изобилие не просто принимается, его нужно принимать. У него должен быть дом, структура, сосуд, который может нести его без протечек. Некоторые из вас молятся о божественном богатстве, но все еще лелеют мысли о дефиците. Все еще считаете себя недостойными. Все еще тратите больше времени на беспокойство, чем на поклонение. И все же ты удивляешься, почему финансовый урожай не пришел. Возлюбленный, я не удерживаю, я защищаю. Я жду, пока структура не станет достаточно надежной, чтобы выдержать то, что я даю. Это момент очищения. Духовного, эмоционального, финансового, личного. Атмосфера должна измениться. Дух должен быть очищен. Комната должна быть подготовлена. Нельзя продолжать поддерживать мысли о бедности и ожидать, что богатство останется. Нельзя продолжать поддерживать смятение и ждать, что ясность придет сама собой. Нельзя цепляться за травмы вчерашнего дня и претендовать на обещания завтрашнего. Да, я хочу благословить тебя. Но сначала я хочу защитить тебя от напрасной траты того, о чем ты молился. Оглянитесь вокруг, в своем духовном доме. Что еще имеет доступ к вашему миру,
из того, что давно следовало бы выселить? Какие мысли все еще занимают место в вашем сердце, не возвращая ничего? Какие привычки все еще тайно существуют, крадучись, обременяя вас силой, предназначенной для вашей судьбы? Дитя мое, это не осуждение, это приглашение. Приглашение очистить свою душу и приветствовать мою славу. Подобно тому, как вы вытираете пыль и выбрасываете мусор, когда приходят гости, я прошу вас сегодня, подготовьте свой дом. Я – гость, приносящий изобилие. Я – посетитель, который никогда не приходит с пустыми руками. Но я не войду туда, где царит беспорядок, эмоциональный хаос, духовное смятение, двоедушие. Мое благословение нуждается в космосрасте. Моему чуду нужно размножаться. Я хочу, чтобы вы задумались прямо сейчас. Кто все еще находится в вашем ближайшем окружении, кто истощает вашу веру? Кто выступает против той самой мечты, которую вы вынашиваете? Кто постоянно напоминает вам о вашем прошлом, когда я зову вас в будущее? Вам нужно понять, иногда освобождение, расстояние вы не можете вступить в свое наследие, находясь в компании тех, кто призван вас задержать. Я призываю вас к духовным границам не из ненависти, а из защиты. А как насчет твоих привычек? Почитаешь ли ты семя? Распоряжаешься ли ты тем малым, что я уже дал? Или потребляешь без поклонения, тратишь без молитвы и планируешь, не вовлекая меня? Я благословляю тебя не для того, чтобы ты мог все растратить, а для того, чтобы ты мог приумножить. В изобилии есть духовные законы, и один из них – структура. Я не вознаграждаю хаос, я укрепляю порядок. Приведи свои привычки в святость. Приведи свою дисциплину под божественное руководство. Очистите храм. Речь идет не только о финансовом восстановлении, но и о выравнивании. Когда вы настроены, вы не гонитесь за благословениями, а благословения гонятся за вами. Когда ваша атмосфера устоялась, чудеса не кажутся отложенными, они ощущаются божественно рассчитаны. Мой завет с тобой по-прежнему действителен, но мне нужно, чтобы дом был чистым. Мне нужно, чтобы двери были закрыты. Мне нужно, чтобы окна сомнений были запечатаны. Потому что то, что я собираюсь высвободить, священно. Это свято. Это весомо. И для этого нужно сердце, готовое принять это. Давайте поговорим о вашем менталитете. Вы не можете творить чудеса, пребывая в состоянии нищеты. Вы не можете жить в богатстве, продолжая цепляться за образ жертвы. Я не избрал вас, чтобы вы оставались сломленными, я избрал вас, чтобы вы стали сосудом моей славы. Не оскорбляйте силу моего обещания, сжимаясь до мелочности. Вы не просто просите о прорыве, вы становитесь перевозчиком прорыва для других. И это начинается с очищения линзы, через которую вы смотрите на себя. Мое любимое дитя, некоторые из вас все еще верны страданиям. Все еще преданы старой боли. Все еще связаны с травмой, словно она ваша личность. Но сегодня я разрываю эти узы. Сегодня я призываю вас из могилы, из мышления дефицита. Из веры в святость боль, возможно, и сформировала тебя, но она не является твоим наследством. Исцеление есть. Восстановление есть. Богатства – это. Я прошу вас сегодня, пройдитесь по каждой комнате вашего внутреннего мира. Есть ли горечь на кухне ваших слов? Есть ли зависть в гостиной ваших мыслей? Не скрывается ли страх в спальне ваших планов? Я – Бог святости, Бог целостности. И я хочу обитать в каждой часть твоего бытия. Не как гость, а как хозяин. Ты просил меня открыть новые двери. Но сначала я должен убедиться, что старые заперты.
Есть двери привычного, которые кажутся удобными, но ведут обратно к боли. Двери эмоциональной привязанности, которые держат тебя привязанным к тому самому, от чего я тебя избавил. Закройте их молитвой. Запечатайте их поклонением. Наполните их верой. Потому что, если вы этого не сделаете, ветер моего нового благословения снова распахнет их настежь и вернет то, что не должно было вернуться. Мой завет с вами не слаб. Он не временен. Он вечен. Но я не позволю, чтобы этот завет был попираем нерешительностью. Я требую зрелости в этот час, святости, ответственности, чистоты побуждений, дисциплины сердца. Потому что я не просто посылаю благословение, я доверяю Ты, чтобы нести его. Это ваш момент очиститься, осветиться, выровняться, отнестись серьезно. Экономическое чудо, которое я собираюсь вам представить, это не временная подачка, а структурная трансформация. Это касается не только счетов, это касается наследия. И наследие не может быть построено на старых системах. Это час очищения. Проверь свои контакты. Проверь свои мысли. Проверь свой духовный дом. Спроси меня, где очистить. Спроси меня, от чего освободиться. Пригласи мой дух пройти через твое сердце, как очищающий огонь, как освежающая вода, как восстанавливающее масло. Я – Бог порядка. Я – Бог структуры. Я – Бог, умножающий то, что освещается. Благословение, которое я собираюсь передать вам, требует не только веры, но и подготовка. Вера открывает дверь, но подготовка хранит благословение внутри. Дитя мое, не проси большего, если не очистишь то, что уже имеешь. Не проси изобилия, одновременно защищая духовный хлам. Жатва готова, но ты... Ваше финансовое чудо не просто грядет, его взвешивают. Измеряют. Ждут, когда дом будет готов. Я готовлюсь излить нечто священное, нечто божественное, нечто сверхъестественное, но мехи должны быть новыми. Сосуд должен быть чистым. Жертвенник должен быть готовым. Итак, убрать дом. Подметите комнаты. Закройте двери. Потому что то, что я собираюсь вам дать, не может быть помещено туда, где все еще обитает бесчестие. Ты просил меня об изменении. Сегодня я прошу тебя, Оуборка. Вы готовы это сделать? Потому что если ты будешь таким, шлюзы откроются. Чудеса придут. Богатство придет. И ты, дитя мое, не просто получишь, ты будешь удерживать. Не просто соберешь, ты будешь расти. Не просто спросите, вы будете нести. Дверь готова. Ключ в вашей руке. И следующий звук, который вы услышите, может быть стуком чуда, которого вы ждали. Я видела твою борьбу. Я слышала твои молитвы. Я чувствовала тяжесть, которую ты нес в тишине. В ночи, когда тебя никто не видел, я чувствовала. Когда ты уткнулась лицом в подушку и шептала сквозь зубы: «Боже, не забывай меня», и вспомнил. Когда другие ушли, и смотрел, когда деньги были на исходе, а силы иссякли, я не отвел глаз. Ты не был невидим для меня ни на мгновение. И вот время пришло. Настал момент публичности. Сезон тайной боли подходит к концу. Публичная честь – Бог, который воздает явно за то, что было сделано в тайне. Я – Бог правосудия, Бог божественного воздаяния, Бог, который меняет ситуацию в нужный момент. Ни секунды слишком рано и никогда не слишком поздно я видел тех, кто насмехался. Я видел тех, кто сомневался.
Я видел тех, кто говорил: «Где Бог их?» И теперь они увидят. Потому что теперь у меня есть и правил это. Теперь у меня есть заказал это. Теперь у меня есть активированный это. Чудо совершается. Богатство высвобождается. Ангел послан. Слово запечатано. Завет не отложен, он исполнен. Дитя мое, это день вашей экономической победы, ты не вернешься назад. Ты не будешь просить милостыню снова. Ты не останешься в нужде. Ты вступаешь в пророческое исполнение этого, что я обещал, когда ты еще сомневался, слушаю ли я тебя. Слушайте внимательно. Все препятствия устранены. Все барьеры рушатся. Все цепи, державшие ваши финансы в плену, рвутся под тяжестью моего слова. Я не говорю небрежно. Я не обещаю того, чего не выполню. Мое заявление о вас сегодня, финал, это не просто поворотный момент. Это божественный указ. Что написано, не перепишется. Что отпущено, не вернешь. Это ваш момент принять полностью, свободно, с верой. А теперь пройдитесь по нему. Да, я хочу, чтобы вы оставили комментарий под этим видео следующими словами: «Это день моей экономической победы». Скажи это не как пожелание, а как тюлень. Заявление. Божественная печать на вашем завете со мной. Потому что слова творят. И сегодня ваши слова должны соответствовать тому, что уже открыто небесами. Больше нет промедления. Больше нет духовного движения. Дорога открыта. Врата широки. Благословение есть здесь. Произнесите это. Я уже отправил. Я уже заказал. Я уже активировал. Повторите: я уже отправил его. Я уже заказал его. Я уже активировал его. Говори это, пока не задрожит твоя атмосфера. Пока сомнение в твоем сердце не сменится смелостью. Пока память о боли не будет затмеваться тяжестью моего обещания. Вы увидите проявление. Не только в вашем духе, но и на вашем банковском счете, в вашем доме, в вашем бизнесе, в ваших детях. Это финансовое чудо не единично, а на поколение я не просто благословляю тебя и установление завета через тебя. Потому что, когда я благословляю, я умножаю. А когда я умножаю, я создаю наследие. Не держите это слово при себе. Есть и другие, кому его нужно услышать. Поделитесь этим видео с тем, кто на грани. С тем, кто устал слышать однажды и хочет услышать сегодня. Будь посланником. Будь искрой. Будь тем, кто передаст пророческое пламя другому нуждающемуся сердцу. И если это слово было для тебя, если что-то в твоем духе сдвинуто во время просмотра, обязательно подпишитесь на этот канал. Потому что это не конец вашей истории. Это только начало. Я хочу идти вместе с вами, слово за словом, чудо за чудом. Каждую неделю я буду выпускать новые пророческие послания, новые откровения, новые божественные стратегии, чтобы помочь вам жить в том, что я обещал. И да, я хочу ты быть там. Не просто зрителем, но и носителем. Так что подписывайтесь прямо сейчас. Включайте уведомления. И не пропустите мои следующие публикации. И, дитя мое, не забывай вот это: тебя не забыли, ты никогда не был невидим для меня. Твои молитвы никогда не отскакивали от потолка. Твои слезы никогда не падали на пол незамеченными. Я поймал их все. Я запечатлел каждый момент. И я готовил этот релиз с самого начала.
Вы здесь не случайно. Вы смотрите это не по ошибке. Это пророческое назначение и печать поставлена. Богатство вырвано на свободу. Дверь открыта. Преображение началось. Это не было мотивационной речью. Это не было совпадением. Это было мой голос через это видео. И теперь вопрос, что вы будете с этим делать? Комментарий – это мой день экономической победы. Подпишитесь. Поделитесь этим словом. Посмотрите еще раз. Пусть ваша вера возрастает с каждым предложением. Пусть ваш дух усваивает истину, пока ваша атмосфера не станет соответствовать указу. Ты благословенный. Ты выбранный. Ты готовый. И я, твой Бог, уже отправили чудо. Уже отдали команду на освобождение. Уже активировали передачу. Теперь иди и ходи в наследии твоем.